в отношении изменения географии кругов. Вы знаете, на мой взгляд, к сожалению, выборы по действующему закону не приведут к улучшению качества парламента. Потому что мажоритарка останется политическим базаром, когда просто пользуясь обнищанием наших граждан, денежные мешки будут ходить и покупать голоса избирателей, покупать комиссии. Было предпринято несколько системных попыток организации фальсификации даже таких выборов. Я напомню, был закон, проект закона о проведении выборов в Крыму. Ну, такой очень экзотический, когда на континентальной части Украины нарезались округа и так далее. Это был проект закона о краже 12 мандатов. По-другому его назвать нельзя. Вот эта попытка изменить географию округов на Донбассе, это опять-таки попытка украсть депутатские мандаты. Идет война, и в этих регионах реально люди не смогут проголосовать. И надо отдавать себе в этом отчет по большей части. Когда образуется некий округ, который вынесен за пределы зоны военных действий, то при этом мы понимаем, что те э, жители Донбасса, которые выехали, не знаю, на Волынь, во Львов, Киев, Черкассы и так далее, вряд ли они смогут приехать проголосовать. Те, которые находятся в зоне военных действий, тоже вряд ли. И остается одна задача, просто коррумпировать комиссию и в отсутствие реальной явки избирателей нарисовать любой результат.